Здесь только Бог и я, цветы да старая сосна, да ты мечта. Замечательного гостя из Лондона, замечательного поэта, мастера художественного слова, чтеца от Бога, Бориса Петровича Свободина. Мы 40 лет отработали вместе с моими друзьями в Московской областной филармонии. Я Наташеньку Зайцеву не видел много лет и думал, услышу ли я ее, любимого мной Рахманинова, в ее удивительном исполнении услышал, поэтому я счастлив. Программу, которую я хочу предложить вашему вниманию, программа сложная. Недавно я читал ее в Бахрушинке детям, школьникам старших классов. Дрожал, как осиновый лист, потому что больше 10 лет я не встречался с этой публикой. И честно вам скажу, что я одержал победу. То ли стены Бахрушинки, там были виной, то ли серьезность репертуара. Это Моцарт и Сальери сцены. И в разрыв вставлены разного периода пушкинской жизни фрагменты. Лицей, Болдинская осень, последние дни Пушкина. Но мало того, я еще дерзнул, молодой поэт, вставить между ними свои стихи, посвященные Пушкину, о Пушкине, написанные там, в Англии. Поэтому, сколько выдержите, я буду следить внимательно за вами, как только перцепция, так сказать, будет сверх меры, я остановлюсь. Так, давайте начнем. Борис Свободин. О языке. Упростился язык, занедужил, потерял родниковый настой. Он отныне коммерции служит, ведь торгует народ наш простой. Сленг тюремный в ходу, техницизмы, взял английский на всех в хвалу. Мы ругали марксизм с ленинизмом, что ж попляшем на новом балу. Даже те, кому нынче под 40, кому выпек советский застой, не читают классических корок, и поэт стал сегодня изгой. Упрощенно и неэстетично меж собой общается люд,
Мне же в их языке непривычно. Так и ждешь, чудаком назовут. Мастеров девальвирован опыт. Даже диктором стал ни к чему. Кубок пушкинский пуст, нами топит и не нужен уже никому. Мне жена молодая твердила, успокойся, язык не умрет. В нем такая могучая сила, сам себя он очистит, спасет. Как спасет, коль носители слова, и актеры, и учителя той классической речи основы позабыли во имя рубля. И вздыхают Есенин и Пущин, и Тютчев слышит тот речевой беспредел. Нету мочи, оглохнуть бы лучше. Вижу, Пушкин молодой посидел. Говори, Россия прибудет, пока Пушкина слово в чести. Кто же наше сознание пробудет, чтобы в жизнь его слово нести? Или выродились патриоты, слово русского богатыри, кому не было выше заботы, песнь степям свою петь до зари? Ведь без интеллигентной нагрузки, без эстетики языковой, жить, творить и смеяться по-русски, так и знай, перестанем с тобой. Поэтов мало на земле, чё бытописцы, рифмоплеты. Толкутся люди в серой мгле, и до стихов им нет заботы. Поэт лишь тот, кто как герой выходит, не шутя, к барьеру, спасая жизнь своей строкой, идет на смерть за честь и веру. Поэт лишь тот, кто одинок, кому гармония подруга, как Пушкин, Пастернак и Блок, кто лишь в поэте видит друга. Благодарю судьбу свою, что жизнь я прожил средь поэтов, а вот теперь и сам пою о темах ими недопетых. Когда я думаю с печалью о русских гениях в концах, магический кристалл вуалью как бы задернут черни в венцах. Как рано вы сошли в могилы, поэты, горе к вашу делу. Вы, те, что сердцу были милы, кого народ сберечь не смел. Народ безмолвный наш российский, то черни, тот светоч, тот глупец, которому поклон свой низкой клал перед смертью всяк певец. Он был разумен, добрый, вечен, а ты, народ, был глух и нем. Был век поэтов скоротечен, ты ж был наследник их поэм. Они тонули в водах леты, защиты не найдя в тебе. России гений, поэты, ты был повинен в их судьбе. Пока поэтов ты, Россия, не станешь нежно сберегать, дотоль скажу тебе прости я, и ты мне мачеха, не мать. Свою любовь я вырву с корнем из сердца, ты не обессудь, и прочь уйду, уж будь покорна, к тебе не припаду на грудь. Я грешный в поисках гармонии, пойду скитаться по земле, а ты живи в чаду агоний, в крови, в невежестве, во зле. И включите кондишн, потому что мы тут все просто задохнулись. Александр Сергеевич Пушкин, Моцарт и Сальери, сцена первая. Четвертый концерт Моцарта будет все время звучать. Все говорят, нет правды на земле, но правды нет и выше. Для меня так это ясно, как простая гамма. Родился я с любовью к искусству, ребенком будучи, когда высоко звучал орган в старинной церкви нашей. Я слушал, заслушивался, слезы
невольные сладкие текли. Отверг я рано праздные забавы, науки чуждые музыки были постылы мне. Упрямо и надменно от них отрекся я и предался одной музыке. Труден первый шаг, искушен первый путь. Преодолел я ранние невзгоды, ремесло поставил я под Божьим искусству. Я сделался ремесленник. Перстам придал послушную и сухую беглость и верность уху. Звуки умертвив, музыку я разъял, как труп. Поверил я алгебры гармонию. Тогда уже дерзнул в науке искушенной предаться неге творческой мечты. Я стал творить. Но в тишине, но в тайне не смею помышлять еще о славе. Нередко просидев в безмолвной келье 2-3 дня, позабыв и сон, и пищу, вкусив восторг и слезы вдохновения, я жег мой труд и холодно смотрел, как мысль моя и звуки мной рожденны, пылая, с легким дымом исчезали. Что говорю, когда великий глюк явился и открыл нам новые тайны? Глубокие, пленительные тайны. Не бросил ли я все, что прежде знал? Что так любил, чему так жарко верил, и не пошел ли бодро вслед за ним? Безропотно, как тот, кто заблуждался и встречным послал в сторону иную. Усиленным напряженным постоянством я...